Дима Билан накануне выступил в концертном зале Грин-центра. Поклонники его творчества смогли услышать как новые композиции, так и старые. Повзрослевший артист, неоднократно называвший себя во время концерта старичком на фоне юных фанатов, сделал концертную программу живой и намного лиричнее, чем обычно. Ты свободна во мне, и надо войне, мне хватит и взгляда. За полтора часа Дима несколько раз признавался орловчанам в любви. Большая же часть тех, кому были адресованы эти слова, конечно же, были девушки. Не обошлось и без песни, с которой он ездил на Евровидение. Baby,